Друзья, всем привет! Давненько у нас не было рубрики про обновление стоковых приложений. Да, за последнее время их не очень-то огромное количество повыходило, но все же системные оболочки по лаунчеру и приложение безопасность разработчики обновили, и в них есть определенные моменты и нюансы. Что нового, что меняется и так далее, вы узнаете в этом видео. Так что присаживайтесь поудобнее, и мы с вами начинаем. Первое, что мы с вами затронем, это, конечно же, системная оболочка. Она устанавливается, как вы знаете, на все, в принципе, актуальные смартфоны Xiaomi, что это HyperOS 3, даже на HyperOS 2 можно это поставить, и, в принципе, этим можно пользоваться. Но есть важные моменты и нюансы, о которых, конечно же, немногие там авторы, каналы и так далее могут вам рассказать. И первый момент касается того, какие версии на сегодняшний день существуют. Есть у нас версия системной оболочки 6.0, есть версия системной оболочки 7.50 и, конечно же, есть самая новая версия системной оболочки 8.0. Как вы понимаете, последнюю версию системной оболочки мы с вами не установим на HyperOS 3 именно подручными средствами. Там нужны root-права, спуфинги, ну и так далее. А вот что касательно версии 6.0.1 и версии 7.50, то это мы можем с вами без проблем поставить. Но как только вы устанавливаете свежие актуальные версии этих системных лаунчеров, у вас возникает такая проблема, что у вас пропадает стиль штабилирования. Но и тут также есть свои нюансы и моменты, потому что в зависимости от устройства и в зависимости от самой оболочки у вас это штабилирование может никуда и не пропасть. Вот на примере своего устройства я вам покажу, что у меня штабилирование есть. Но в принципе опять же оно и не удивительно, ведь это Xiaomi 17. Взять, допустим, Redmi Note 14, то там, к сожалению, у нас ничего работать по стоку не будет. И необходимо там выполнять все возможные телодвижения с бревентами, ну и так далее. Но разработчики тоже не дураки, они пошли дальше. Они предвидели всю эту историю, понятное дело, что им отправляют всевозможные отчеты, им отправляют информацию о том, что там пользователи комьюнити делают, и, соответственно, они все эти возможности прикрывают. Но если вы, допустим, когда-то там еще давно активировали штабилирование, то он у вас останется, этот самый стиль. И самое главное, вот в этот раздел не заходите, здесь ничего не менять. Теперь же конкретно, что касается новых версий, что они меняют. Как вы понимаете, что прям супер чего-то большого в плане изменений, новых фишек и так далее, эти версии в себе не несут. Это лишь оптимизация, там, улучшение быстродействия, а также улучшение отзывчивости устройства. Это, конечно, да, есть, и на том же Redmi Note 14 я также это все устанавливал, проверял, и устройство действительно стало работать лучше. Также напоминаю, что в новых сборках есть такая штука, как поиск Google на рабочем столе. Если вы хотите сделать стилистику, как это реализовано в китайской прошивке, то есть чтобы стиль у вас был вот здесь внизу, вы это без всяких проблем можете активировать. Также ожидаем в будущих обновлениях, когда там еще будет HyperOS 4, что вот эти подразделчики, которые у нас с вами вот следующим образом открываются, у нас анимация тут поменяется. Я об этом уже рассказывал в предыдущем своем видео на примере типа HyperOS 4, и вы можете с ним ознакомиться и увидеть, как там это дело все будет выглядеть. Опять же, если вы на сегодня думаете, как можно улучшить работу своего устройства, улучшить анимации и так далее, то новая системная оболочка, конечно же, вам в этом деле поможет. Что еще у нас касается следующего приложения, на которое также следует обратить свое внимание, это приложение безопасность. Да, в последнее время разработчики не особо много добавляют каких-то новых фичей в наши прошивки, и оно дело и понятно, потому что разрабы сейчас больше сконцентрированы на том, как бы им выпустить HyperOS 4 без всяких проблем, но как вы понимаете, проблемы в любом случае будут. И получается, они обновляют приложение безопасность до версии 12.7.5. Что тут у нас есть интересного, помимо того, что там оптимизация, ну и так далее. Если ваше устройство по умолчанию поддерживает все возможные там навороты, функции и прочее, вы получаете в приложении безопасность и подразделе инструменты такой раздел, как подтверждение выключения. Да, в комментариях вы можете мне сейчас написать, что это все можно обойти, что там надо зажать клавишу питания, там то все 3-10, да, я это прекрасно знаю. Но сам факт появления этой фичи при
приятно радует, потому что не только из обновления в обновление меняются цифры, а еще и добавляется что-то новое. Плюс также еще интересный момент. Допустим, когда мы нажимаем вот здесь подтверждение выключения, с вами блокируем устройство, мы с вами не можем вызвать именно центр управления, то есть нашу панель. Да, нам будут доступны лишь только уведомления и все. А сам центр управления мы с вами, как вы видите, не можем активировать. То есть ни Wi-Fi включить, ни мобильный интернет, ни там в настройки перейти, ни фонарик, ни прочее. И в этом плане как бы та компания пытается, знаете, подыграть любителям безопасности, чтобы как бы то они не говорили, что вот компания Xiaomi на это внимания никакого не обращает, и что как бы то есть определенные дыры в безопасности. Да, конечно, они есть, спору в этом нет. Но хотя бы вот такая вот маленькая фича, или как ее еще можно назвать Uber фича, то в принципе почему бы и нет. И я как владелец вот этого бренда и пользователь этой прошивки могу сказать, что ну хотя бы хоть что-то разрабы нам подкинули. Ну и теперь в кадре у нас с вами появляется устройство Poco. И конечно же речь пойдет дальше о Poco Launcher. И в целом у Poco Launcher та же самая история, что и у системных оболочек. Разработчики такие подумали и решили нумерацию выпустить вот такой же, как и у системной оболочки. Конечно же Poco Launcher, пожалуйста, 7.50.06. Эта версия также имеет свои нюансы, как и у системной оболочки. То есть если у вас устройство, которое более там старенькое или же условно из каких-нибудь там последних выпущенных, но недавнего стиля нет, вы, конечно же, будете это все дело выполнять через Brevent. Но Brevent и на этой версии также в Poco Launcher был прикрыт. Вообще, что делать, если вы хотите поставить себе тот самый стиль штабилирования? Через Brevent вам необходимо откатываться версиями системной оболочки или Poco Launcher до самых первых, ну и потом дальше перебирать и искать ту версию, в которой это дело все будет. Но какой есть интересный момент у смартфона Poco. Это у меня получается Poco F7, который прям, ну, наверное, самый хайповый был в свое время выпуска. И я вам показываю, что у меня еще HyperOS 2. Да, я как бы это устройство использую для таких, знаете, экспериментов, там кастомные прошивки и так далее. И что-то мне захотелось его перепрошить именно на HyperOS 2. И вы видели, что у меня версия Poco Launcher 7.50. Дальше я опускаюсь сюда, штабилирование, нажимаю. И у меня есть оно по умолчанию. То есть, кто бы что ни говорил, что там на HyperOS 2 ничего не работает, что все это как бы-то непонятно, вот, пожалуйста, вам реальный пример того, как это все выглядит и работает. Конечно же, все нажимается, все работает полноценно. Вот, допустим, запустим камеру, допустим, Chrome, выходим сюда, пожалуйста, штабилирование присутствует. И я могу констатировать, что это определенный рандом. То есть, где-то оно работает на HyperOS 2 и без танцев с бубном, где-то оно в принципе не работает, а где-то оно, конечно же, будет работать с танцами с бубнами. Вот такой бренд Xiaomi, вот такие прошивки HyperOS. Надеюсь, что когда-нибудь там в HyperOS 4, ну, что-то да пофиксится, что-то можно будет применять новое. Но, опять же, учитывая то, что все больше и больше разговоров о движке на Rust, то возникают сомнения, что можно будет из HyperOS 4 что-то вытащить и поставить на предыдущие там оболочки, я имею в виду HyperOS 2 и HyperOS 3. Но в любом случае, если вы хотите улучшить работу своего устройства, оптимизацию, быстродействие, то, конечно же, обновление стоковых лаунчеров вам в этом помогут. Все сегодняшние АПКшки, конечно же, в моем телеграм-канале, ссылки будут в описании под этим видео. Но если у вас еще остались какие-то вопросы, смело пишите об этом в комментарии, там мы с вами и пообщаемся. Ну а на этом у меня на сегодня все. Спасибо за внимание и до новых встреч.